Неприємні гастролі. Галицький академічний камерний хор потрапив у пастку у Берліні. Хор разом із Харківським оперним театром поїхав на спільні гастролі у Німеччину на фестиваль. Повіз реквієм Верді. Утім, трапилася прикра несподіванка. Німецька фірма, що є організатором концертів трупи у Берліні, заявила про своє банкрутство. На нинішній момент люди виїхали з Берліна. Тобто колектив уже. движется направлении Украины. Театр работает со своей стороны над тем, чтобы доставить харьковчан из Львова в Харьков. Я работаю с вокзалом города Львова для того, чтобы была возможность забронировать, оплатить билеты и так далее. Что касается информации, которая проходила о том, что якобы люди ночевали на улице, это не соответствует действительности. Действительно был эпизод, когда опять-таки в связи с тем, что немецкая компания проплатила лишь частично гостиницу. Гостиница предложила нашему, э, нашему коллективу выселиться, но потом нам пошли навстречу, людям пошли навстречу, и они ночевали в гостинице. Их покормили, то есть с этим все в порядке. Ситуацию пробував залагодити консульський відділ посольства України у ФРН.